Малый стартовый номер был слева впереди. Малый стартовый номер был слева впереди. Итак, доброго дня всем любителям лыжных гонок. Начинаем трансляцию из Сыктывкара. У нас сегодня в программе финала Кубка России индивидуальные спринтерские гонки. И вот буквально несколько минут остается до старта первого четвертьфинала у женщин. Всего 5 четвертьфинальных забегов, из которых по 2 лучшие спортсменки выходят напрямую в полуфинал. Ну и, соответственно, еще 2 спортсменки, показавшие лучшее время из тех, кто не вышел напрямую, также пробьются в следующую стадию. В эфире у нас сегодня БНК. Трансляция прямая также идет и на канале Федерации лыжных гонок России. Ну и в студии у нас сегодня вместе со мной будет главный тренер команды сборной Республики Коми Андрей Нутрихин. Андрей, доброго дня. Добрый день всем любителям лыжных гонок. Очень приятно, спасибо, что пригласили. Да, у нас, понятное дело, что сейчас главный старт лыжный в сезоне не в Сыктывкаре проходит, а в Австрии. Вот в 13:30, насколько я смотрел, стартует финал в командном спринте у женщин. Наверное, мы тоже у себя параллельно включим трансляцию, поболеем за Наталью Непряевой, конечно же, за Юлию Белоруку, ну, вообще в целом за нашу сборную России, но, в общем-то, у нас есть и другая работа, так что поэтому будем стараться успевать и тут, и там. Да, конечно, но, естественно, мы болеем за всех наших на чемпионате мира и всячески как бы стараемся быть с ними, но тем не менее часто так бывает, что соревнования пересекаются по времени, и мы должны еще работать здесь. Да-да, ну, на чемпионате мира нет регионов, на чемпионате мира есть страна, одна наша любимая, а вот здесь, на Кубке России, Совершенно как раз, верно. да, именно разделение по регионам имеет важное значение, имеет важную деталь. Тем более команда Коми один из претендентов, ну, если не на победу в общем зачете уже, да, потому что Татарстан довольно тяжело будет догнать, то на призовое место, на второе, третье уж точно. Ну, наверное, пора пробежаться по результатам сегодняшних квалификационных забегов. Как вы понимаете, 30 человек прошли в четвертьфинал, и вот у женщин, ну, довольно для меня неожиданно, Ольга Царева не прошла в 30-ку сильнейших, как раз лыжница из Коми. Да, совершенно верно. Ну, вероятно, что-то не задалось. Вот по ходу дистанции я стоял на трассе на квалификации. Видно было несколько натянутые движения, но пока еще Соли не говорил. В общем-то, скорее всего, наверное, как-то или самочувствие не позволяет, или что-то еще. Бывают такие ситуации, что вот не идет, да. Видно было по ходу дистанции, что она несколько идет не своим ходом, то есть не ее ход совершенно. Вы знаете, бывает так, что спортсмен-то понятно, что хочет показать наивысший результат, да, но в какой-то мере организм не дает этого сделать. Вот. И, ну, хочется отметить, что предыдущие ее кубки, участие в кубках, да, гораздо лучше. И, естественно, неминуемо должен был наступить спад когда-то. Вот он, к сожалению, случился сегодня, наверное. Ну вот других, в принципе, таких неожиданных результатов квалификация нам не предоставила. Ну и вот мы видим старт первого четвертьфинального забега. Давайте сразу представим участниц. Христина Мацукина под первым номером, Республика Татарстан. Екатерина Смирнова, 10 номер, Тюмень. Анастасия Москаленко, 11 номер, Новосибирская область. Светлана Плотникова, номер 2,
20, Свердловская область, Виктория Милина, 21 номер, Республика Коми, и Лилия Васильева, номер 30 из Удмуртии, должна участвовать была в этом забеге. Я вот сейчас просто вижу, что 5 спортсменок Да, вышли почему-то на не старт. присутствует, не знаю, что случилось. Ну, может быть, все-таки и 30 место для Лилии Васильевой. Вчера она, насколько я помню, заняла призовое место в Да. индивидуальной гонке. Тяжело, наверное, было. Наверное, но и насколько я знаю, удмурты, как представители вида спорта лыжные гонки, да, они с любого места стараются бороться всегда. Наверное, что-то тоже, может быть, случилось, почему она не вышла на старт, не Ну, знаю. действительно, Ну наверное, вот, все-таки сил. посмотрите, не хватает. значит, предыдущем в Кирово-Чепецке Кубке России, да, этапе Кубка России Москаленко под номером 11. 11 у нас выиграла спринт, и вот сейчас она пытается лидировать тоже в этом забеге, то есть, ну, я так понимаю, что у нее уже пошла... Ну, первая на стадион выходит. Здесь все-таки спринт короткая дистанция. И у нас на этой трассе, насколько я помню, самое тяжелое это первый поворот и финальный подъем. Совершенно верно. Ну вот Виктория Мелина, по крайней мере, 21 номер старается держаться так немножко за соперниками. В Ну, общем-то, Виктория контролирует. контролирует ситуацию, и понятна тактика. Последний спуск, который проходит на стрельбище, он такой специфический, то есть нужно сесть в поток за соперником и потом работать финишный подъем и финишный отрезок. Ну и главное здесь, конечно, не зазеваться с рывком, который могут предпринять спортсменки, идущие впереди. Вот сейчас у нас видим номер 10 Екатерина Смирнова выходит на промежуточную первую позицию и, может быть, уже начнет скоро атаковать. Да, вот сейчас на спуск как раз уходит, посмотрим, как работают лыжи на спуске у спортсменок. Здесь небольшая у нас прямая, на которой тоже, в принципе, допустимо обгоны, но на самом деле я их редко здесь видел. Да, но честно хочется признаться, вот прошедшие снегопады не дают такого очень, ну, максимального, будем так говорить, скольжения, да, которое здесь бывало в Сыктывкаре. Это вот связано с тем, что много снега выпало, и ну давайте посмотрим. Да, вот вот Мелина, здесь Виктория Виктория. Мелина с полевой, там уже друг на друга на лыжи наступают. Да, такие смотрите. Играют в Устюговое клебо наши лыжницы. Да, как раз Москаленко немножко не пустили, вот так и бывает. И Мацокина пока что, атакует. Да, Мацокина на первый номер. Давайте пристальное внимание к ней. Вот Мелин здесь уже чуть-чуть отстает. И Смирнова с Мацокиной сейчас занимает лучшую траекторию. Вот слева, от нас справа, от лыжницы Москаленко все-таки вырывается на простор. И Мелин тут уже, мне кажется, уже буквально сдается, просто добегает. И вот здесь Да, тут три напряженный спортсменки. финиш. И здесь даже вот Да, будет фотофиниш, да, это вот Виктория однозначно. Мелина 4, это и номер 20 Светлана Плотникова 5. А вот кто в первой тройке финишировал на какой позиции, Мацокина, Москаленко или Плотникова, или Смирнова, прошу прощения, да, здесь уже действительно чисто по картинке, по визуально сложно кому-то дать предпочтение. Да, нужно, конечно, смотреть боковую камеру, которую мы сейчас наблюдали в финишном створе, она стоит справа, да, от нас, поэтому у спортсменов боковой номер расположен на левом бедре, вот, для того, чтобы это можно было четко определить уже судьям, кто же в этом моменте был Да. ближе. Ну и напоминаю, что от этого фотофиниша зависит, кто напрямую выходит в полуфинал. Ну и, Да, совершенно соответственно, верно. если время фиксированное примерно уже можно будет выставить счетчику, да, то вот такой фотофиниш определит двух участниц напрямую, а кому-то вот не повезло. Конечно, и вот нам сейчас что у нас показывает? Нам показывает, Фотофиниш. что фотофиниш именно за первое-второе место, да, вот Москаленко отдает третью позицию, и, соответственно, Москаленко у нас становится третий, а Мацокина, Смирнова, ну, здесь, наверное, не так принципиально, да, получается. Да, ну мы Москаленко можем пока что отмечать как первого возможного лаки-лузера, да. Да. А, кстати, Вот. вот время не проследил, сколько у него было по времени. Если вот нам еще раз покажут табличку, проследим. Запишем, да. Да, но пока у нас стартовал уже второй квалификационный четвертьфинальный забег. Здесь у нас номер 4 Светлана Николаева, Архангельская область, Виктория Калинина, номер 7 Сахалинская, номер 14 Ирина Северина, Московская, Ольга Вокуева, номер 17 Тюменская, 24 номер Светлана Кузнецова, Татарстан, и Анастасия Рябова, 27 тоже Тюменская область. Но Ольга Вокуева для нас уже
почти не Тюмень, а почти уже родственная, да, все-таки жена Да, Еремила да. Вокуева из Республики Коми. Еремил тоже у нас участвует, да, по-моему, в спринте? Да, конечно. Так что ему сейчас не до переживаний за жену. Ну да, нужно свое дело делать, что называется. И он занял в квалификации сегодня 5-е место, поэтому будем болеть за Шансы него есть. в третьем четвертьфинале. Да. Ну, конечно, спринтерская гонка, это шансы есть у всех участниц. И предыдущий уже первый же четвертьфинал, который завершился фотофинишем, нам показывает, что все возможно. Ну, Светлана Николаева, здесь 4-й номер, выходит на первый на стадион, но вот слева от нее уже дорабатывает оппонентка, это 14-й номер Инна Северина, и чуть-чуть поодаль от них держатся остальные спортсменки. Ну, конечно, простора еще и такого вот расстояния между ними не образуется. Вы знаете, вот я не часто комментирую соревнования лыжные, но вот глядя в картинку, да, телевизионную, вижу очень хорошо, что каждый регион практически выступает в своем комбинезоне, то есть можно отметить спортсменов, кто за кого бегает. Вот. И это, конечно, очень хорошо, что вот каждая область или республика пытается как бы вот это отметить. Представляете, И вдруг у кого-то было бы черно-белое телевидение. Расцветка комбинезонов соответствует каким-то значит, каким-то рисункам национальным, и это очень, конечно, здорово. И в этой связи, конечно, наши комбинезоны тоже хочу отметить, в которых будут выступать наши ребята и девочки, и будем за ним болеть. Да, мы их еще увидим. Это просто напоминает, как у Довлатова, да, когда поляк дрался с африканцем, да, и комментатор отметил, что поляка вы можете узнать по шортам с каймой. Да, совершенно верно. Ну а здесь у нас уже спортсменки проезжают биатлонное стрельбище, лыжный комплекс Раисы Сметанина все-таки совмещает и лыжные гонки, и биатлон, очень универсальный комплекс, и вот уже совсем скоро на решающий подъем вот пойдут спортсменки, пока по-прежнему Светлана Николаева и Ирина Северина лидируют, здесь вот 27-й номер и 17-й спортсменки из Тюмени, Анастасия Рябова, Ольга Вокуева. И вот Вокуева атакует по внешней все-таки стороне дистанции. Обгоняет она так чисто визуально Ирину Северину. Да, претендент уже для того, чтобы пройти. Но Светлана Николаева, в принципе, чистую. уже себе такое расстояние небольшое выиграла, да, может не то чтобы спокойно, но не очень сильно напрягается. Ни в коем случае нельзя расслабляться, несмотря на то, что она лидировала весь забег. Ну, вот давайте Ольга посмотрим Вокуева сейчас. Можно поздравить Ирину Светлану Николаеву, а здесь Ольга Вокуева. проходит, молодец. Ольга Вокуева вторая, Светлана Николаева первая. И нам сейчас еще покажет итоговую табличку со временем. Проследим за временем Ирины Севериной обязательно, чтобы сравнить с другими забегами, которые у нас будут. Вот прошляпили, можно сказать, в первом давайте забеге. смотреть внимательно сейчас Lucky Loser. Смотрели за фотофинишем, обсуждали, там по времени, конечно, не обратили внимания. А вот здесь будет у нас возможность, пока идет подготовка к третьему забегу, ждем итоговые результаты второго четвертьфинала и готовим. Ну вот, Ольга Северина, 3 минуты 3:21:66. Ну и давайте посмотрим, отметим еще 3:20:48, да, у лидера. Ну так, чисто посмотреть, насколько быстрее или, может, медленнее будут другие забеги. Тоже довольно интересный момент. Ну, поздравляем еще раз Светлану Николаеву, Ольгу Воку. Увидим мы их еще в полуфинале. Ну и вот мы говорили про первый четвертьфинал, там, то, что фотофиниш не так важно. Наверное, важно в плане того, кто в какой полуфинал попадет. Да, совершенно верно. Но от этого зависит, понятно, что как цепная реакция идет, не реакция, вернее, а одно за другим следует. Да. Часто бывает так, что если несколько человек из одной команды отобралось, естественно, тренерский штаб желает, чтобы они были в разных забегах, чтобы между собой не пересекались. Но вот сейчас нас тоже ждет третий четвертьфинал, и здесь он прекрасен прежде всего тем, что здесь 2 спортсменки из Тюмени, 2 спортсменки из Татарстана. Да, вот борьба Евгения будет. Ощепкова, да, 5-й номер и 26-й Екатерина Ощепкова из Тюмени, Дилираса Березянова, Лариса Рясина из Татарстана, и здесь Аида Баязитова, Московской области, Анастасия Казакул, Магаданская.
Здесь, конечно, может быть, и некие элементы командной борьбы могут наблюдаться. Но вот мы во втором четвертьфинале две спортсменки из Тюмени были, не очень это помогло. Ну, прежде всего, Анастасии Рябовой. А вот здесь уже, тем более, Татарстан. Вы знаете, Принципиально. да, командная борьба это такая сложная штука. Это если один спортсмен явно сильнее другого, то тогда уже командной борьбы не получается. Каждый бежит сам за себя. Но порой и бывает так, что спортсмены друг другу помогают, но это практически минимум. Все-таки каждый стоит на своих лыжах, у каждого свои палки, свои ботинки и так далее. И свое тем более понимание процесса. Вчерашняя индивидуальная гонка показала, что все-таки в разных кондициях и Рясину с Сибирязяновой, и две Ощепковых. Что тоже. Да, совершенно верно. Но вот спринт тем и отличается, что спортсменка даже или спортсмен, который, возможно, прошел в конце квалификации, где-то в 20-х номерах, может показать себя, взорваться на финишной прямой, значит, показать свои спринтерские качества. Поэтому и называется это спринтом. То есть, скажем так, спортсмены борются очно. Ну вот сейчас приехали на стадион, был небольшой просвет между лидерами и Анастасией Казаковой. Сейчас она чуть-чуть подтянулась, там буквально было пара метров между ней и группой лидеров, а возглавляет эту колоннаду Евгения Ощепкова, 5-й номер. Да. Вот ее сестра 26-й, вот не отстает. Ну, кстати, опять же, мы говорили, да, тут не только команды, но еще и семейный подряд. Да. Так, конечно, бывает нечасто, но бывает. Рано или поздно, думаю, появятся в лыжах какие-нибудь командные смешанные спринты. Возможно, да. Увидим Ермила Вокуева, Ольгу Вокуеву в одном забеге. Почему бы и нет? Ну, действительно, все-таки, если уже и другие виды спорта, как биатлон, вводят новые дисциплины, наверное, и в свое время придется и лыжным гонкам тоже задуматься. И вот мы видим опять, плохо, по-моему, катит лыжу у Казака, вот немного она даже на спуске отстать смогла и, наверное, уже выключиться из борьбы, из борьбы за призовой, за выход в четвертьфинал. Действительно, немножко, может, если по сил не хватает, может быть, со смазкой не угадали. Но давайте посмотрим эту проблему, в общем, не наша, это проблема Анастасии Магаданской области, а вот здесь вот двое практически участниц уже сделали себе небольшой отрыв, но вот спортсменка Республики Татарстан, 15-й номер, это, Грязянова, да, она вот может их немножко подкатить на финишной прямой. И Рясина, видимо, тяжело уже дается этот финиш, здесь еще и ветер такой, и снег неприятный. Ну, вы знаете, неприятно это для всех, этот ветер и снег, поэтому все в одинаковых условиях. Ну, смотрите, Сибирязянова вроде как бы накатывает, и 6-го номера уже не обгонит, и пятый все-таки финиширует. Ощепкова второй, Аида Баязидова первая, Евгения Ощепкова вторая, Дилера Сибирязянова третья. Ну что ж, давайте же дождемся времени, сравним с предыдущим забегом. Ну и Лариса Рясина, так понимаю, 4-й стала, лидер Кубка России общего зачета. Ну вот Ольга Царева была на 2-м месте, не прошла она даже в четвертьфинал. Вот Лариса Рясина рискует именно на стадии четвертьфинала тоже закончить свою борьбу. 3:19:55 у явно третьего быстрее места, забег, да. намного быстрее. И даже 3:20:28 у Ларисы Рясиной, это даже быстрее, чем Ирина Северина. Да, вот в втором забеге мы видели, так что... Да, поэтому пока что это можно считать сильный забег. Если мы, кстати, с вами просмотрели первый забег, да, если бы мы сейчас бы владели информацией по первому забегу, можно было сделать какие-то выводы. Сейчас мы посмотрим. Значит, вот Москаленко Анастасия 3:20:04. Поэтому, значит, я посмотрел сейчас в онлайне. Ага, да? Ну, получается, Дилера Сибирязянова и Анастасия Москаленко сейчас пока. Да, пока что получается так. Угу. Ну, вот все-таки Лариса Рясина как бы не старалась, да, все равно завершила. Рясина уже вылетает, к сожалению, автоматом. из борьбы. Ну, и Ирина Северина, вообще-то, тоже автоматом, потому что там и сам забег получился довольно медленным, этот забег намного быстрее по времени. 4-й четвертьфинал у женщин нас с вами ждет, тоже довольно интересный, ну, как и все другие, в общем-то, но для нас он тоже принципиальный. Ирина Коваленко, 2-й номер в центральном стартовом створе, рядом с ней Анастасия Власова, Республика Коми, номер 9, Анастасия Игнатьева, Ханты-Мансийский автономный округ, Алена Перевозчика, номер 19. Коваленко падает досадно, вот это... кстати, претендент на выход, но для нее, может быть, все-таки даже хорошо, что сейчас смотрите, собралась. Тем более... Я так думаю, что она может совершенно спокойно с этим побороться еще.
вся дистанция впереди, упала на старте, видите, Вот уже догнала. уже догнала, и все нормально может Вот быть. очень важно спортсмену не, скажем так, не пасовать в данной ситуации. Вот посмотрим, как она дальше будет вести На гонку. чемпионате мира вот сейчас в мужском спринте швед там, по-моему, упал, тоже догнал колонну, но Это на может, финише сил не хватило. может в какой-то степени стимулировать, наоборот, спортсмена, да, а может и, скажем так, настроение испортится, он может дальше не вести борьбу, те, кто силен духом, они как раз... Вот посмотрите, Коваленко, по-моему, да, справа начинает Ну, у нас обходить. еще мы не представили, там еще Алена Переводчик, Томасийский округ, Марина Черноусова, номер 22, Сахалинская область, и Анна Марковкина, Татарстан, 29. Ну, чтобы просто быть, полностью представить всех. Его, да, второй, 12. Вот опять Коваленко уже Уже в на лидерах. втором месте, да, и буквально наступает на пятки Анастасии Игнатьевой. Но здесь вот обходит Ирину Коваленко, обходила и Анастасия Власова, 9 номер. Довольно плотная группа, здесь меняются лидеры друг за другом, и мне кажется, забег тоже довольно неплохой по скорости. Не знаю, можно его сравнить с предыдущим, может точно быстрее второго. Так, должен Власова у казаться. нас уже в поворот входит третий, Коваленко второй, и лидирует у нас 12 Игнатьева, номер да, Игнатьева, Анастасия. да. Ну вот что значит бойцовский характер, вот посмотрите, да, вроде бы человек, спортсменка, неважно кто это, да, упала и, скажем так, собралась и уже вышла на лидирующие позиции перед вот Власова за ней поворотом. сейчас устраивается прямо в спину. Все нужно И держаться. помогает, кстати, да, она выбрала траекторию за спиной у Коваленко, и благодаря этому спокойно вышла на второе место, обошла Анастасию Игнатьеву. Да, сейчас можно просто держаться и просто в этом темпе идти. Я Вот- думаю, что сейчас вот Ирина теперь Коваленко Власова чуть в не атаку упала. пойдет. Думаю, сейчас у Коваленко все силы и такие эмоции, заряд чисто на атаку. Конечно, может быть даже слишком энергозатратен для нее этот Так, забег. лыжи у наших едут хорошо, это Мгм. очень радует. По чуть-чуть подкатилась Да, Анастасия гордость Власова, за сервисменов, Коваленко. да? Да, но мы же видим, как наш тренерский штаб работает. Вынесли стол специально на Ну вот улицу сейчас для смотрите, того, чтобы- Власова на параллельную Атаковать. траекторию выходит, да, и идет в атаку. И вот здесь именно ее темп Коваленко не может поддержать. Наверное, все-таки тяжело дался стартовый Но вы знаете, отрезок, да. все-таки ускорение ей пришлось сделать со старта, да. То есть как бы А сила как не правило, безгранична. всегда, да, как правило, всегда ускорение можно сделать один раз, да, потом дальше это сделать очень сложно. И мы Ну и видим, вот, как раз наблюдаем этот атаку момент. Власовой поддержала Марина Черноусова. И вот две спортсменки довольно уверенно, да, уже появляется хороший простор между Власовой, Черноусовой и Анастасией Игнатьевой по 12 номеру. Ну вот Власова уже здесь действительно уже просто докатывается. И Власова, и Черноусова. И кто у нас третий? У нас третий, 12 номер, да, Анастасия Игнатьева стала? Да, ну и вот последний Коваленко Ирина, к сожалению, ничего не смогла с собой поделать на финишной прямой. И вот мы можем наблюдать, как можно за этот отрезок, за последний подъем, буквально там 300-400 метров до финиша, можно как выиграть, так и Да, проиграть. ну давайте смотрим время. Забег вообще получился крайне медленным. Анастасия Игнатьева 3:24:26, и это, конечно, не то время, которое бы позволило пройти Да, дальше. ну, Вообще забег традиционно- получился самым медленным на данный момент, да, я смотрю, 3:22:30, это даже не пятое место в третьем четвертьфинале, например. То есть время Анастасии Власовой. Да, но тем не менее, традиционно первые двое участниц проходят в следующий круг, Ну, а лакер-лузеры остаются прежними. Лузеры те же, но опять же можно отметить, что время Анастасии Власовой не такое высокое, потому что на финише она уже себе выигрыш и проход в полуфинал обеспечила, и поэтому уже просто не накатывала. То есть не было такого финишного спурта, такой вот традиционной спринтерской зарубы, и поэтому спокойно просто довели дело до победы, до выхода в полуфинал и Власова, и Черноусова. Ну да, совершенно верно, но стоит разобрать еще, конечно, как ход гонки был на протяжении всего отрезка, да, всего забега. Скорее всего, возможно, они чуть-чуть игрались, Ну, мне так кажется сказать, даже, тактически. что
Коваленко, когда догнала группу и вышла на первое место, даже немножко ее придерживала, потому что пыталась отдышаться, наверное, Возможно, да. сэкономить силы на финиш. Здесь пятый четвертьфинальный забег, последний у женщин, третий номер Евгения Шаповалова, Ханты-Мансийский автономный округ, Анна Медведева, номер 8, Свердловская область, Нина Дубатолкина, Московская, Ольга Кучерук, Тюменская, 18 номер, Майя Якулин, 23 из Калужска и Мария Давыденко, 28 Татарстана. Нина Дубатолкина, 13 номер, не пристал ее номер. Вот, тоже довольно равный забег. Я думаю, здесь можно, в принципе, тоже от каждой лыжницы ожидать выхода в полуфинал. И Мария Давыденко и Майя Якулин уж тем более не стоит брать со счетов, несмотря на то, что они в квалификации были в третьем только десятке. Выход здесь после поворота. Ну, опасный довольно поворот, но, по крайней мере, пока все держатся, никто не падает здесь на повороте, хотя Так, пока что у нас лидирует спортсменка из Ханты-Мансийского автономного округа, вчерашняя победительница гонки Евгения Шаповалова. Но она вчера довольно уверенно выиграла, там, с таким хорошим разрывом по времени, в общем, как и наш Илья Симин. Да, спортсменка очень сильная, бегает, давно уже выступает и выступала на этапах Кубка мира. И на международных соревнованиях очень много, поэтому, конечно, у него опыт большой. Ну, вот здесь сейчас с ней наравне Нина Дубатолкина, 13 номер, и уже выходит на первое место, да, но здесь зависит от того, кто как войдет, но по внешней дуге шла Дубатолкина, поэтому чуть заставила Шаповалова выйти по внутренней, точнее, заставила на внешней, но все равно сейчас Шаповалова снова так, визуально лидирует, и держатся две спортсменки друг с другом. Но здесь довольно плотно все идет, нету таких разрывов. Но я так думаю, что немножко тоже спортсменки включили тактическую борьбу, да, включили тактику, как принято говорить у тренеров. И сейчас уже вот пойдут небольшие. Все-таки Евгения Шаповалова хочет лидировать, видите, на спуск уходит первой. Не хочет доводить дело до, так сказать, финишных до разборок, да. Да. Там неизвестно еще, у кого сил больше на данный момент, неизвестно кто. Ну, опять же, в толпе, в толкучке всякое может случиться. На лыжи тебе наступят случайно, да, а может и специально. И вот те. Вот смотрите, пожалуйста, поднакатились чуть-чуть ее соперницы, да, и кто-то поджимают. Уже отстал кто-то уже отстал. Это у нас 23-й, да, Майя Якулина подотстала, но Шаповалова по-прежнему сейчас пойдет держится. атака. Сейчас финиш-то пойдет. Тут атаковать-то больше-то особо и негде. Если не здесь, то на финишной прямой довольно тяжело. Она у нас не такая уж и длинная. Ну, вот Дубатолкина, да, лучше проходит этот подъем. Шаповаловой он дается тяжело. И вот уже даже 8 номер Анна Медведева наравне с Шаповаловой, даже, кажется, ее сейчас обходит. Вот будет довольно интересно. Финиш там накатывает еще и Ольга Кучерук. 8 номер Медведева Анна. Да, ну вот смотрите, 18 номер еще. Никто не хочет отдавать позиции свои. Ну, здесь Дубатолкина только себя обеспечивает выход, а вот 3 спортсменки дальше уже... Будет фотофиниш. Вот да. Отсюда я смотрю, по-моему, 8 номер, хотя очень большой вопрос. Давайте сейчас дождемся, может только пока Нину Дубатолкину поздравить с выходом напрямую в полуфинал. Вот, а дальше уже будем ждать таблички, что нам она подскажет, что покажет. Ну, тоже довольно неплохой забег, равный получился. Сейчас посмотрим по времени. На чемпионате России в том году, который здесь проходил, таких вот именно плотных забегов было очень мало. Но я еще хочу раз напомнить то, что скольжение вот в данный период времени, да, недостаточно, скажем, такое высокое в среднем, если взять. Вот мужчины у нас уже готовятся. Да, ну нам хотелось бы, конечно, посмотреть итоги квалификационного забега 5-го у женщин, узнать. Я думаю, там. сейчас дадут картинку. Ну да, там, наверное, просто через фотофиниш действительно смотрят. Ну, или, да, скорее всего, судейская бригада определяет, как же там в итоге распределились места. Что же там произошло-то, да? Ну и мы заодно и ждем там по времени, чтобы посмотреть. Пока что даже в онлайне нету результатов. Угу. Ну, пока что, напоминаем, Анастасия Москаленко 3:20:04 и Диляраса Берзянова 3:19:55. Вот эти два претендента на то, чтобы выйти в полуфинал как лаки-лузеры. Ждут они, безусловно, тоже
подведения итогов предыдущего забега, хотя там, наверное, могут сориентироваться по лидеру. Все-таки время там у них должно быть примерно высвечиваться. Так, а вот сейчас нам показывают Андрей Феллер, 10 номер, это первый четвертьфинал Мужчин, мужской. да. Представлять будут, да, Там, спортсменов. у Андрей нас Феллер. Андрей Феллер, 10 номер, Татарстан. И убежала картинка. Да. Но мы все равно представим: Александр Терентьев, Архангельская область, номер 1, Алексей Виценко, Коми, 11 номер, Артур Петров, Ханты-Мансийский округ, 20, Андрей Нищеков, 21, Санкт-Петербург, и Владислав Вичканов, Челябинская область. Вот такой вот довольно сильный первый забег. Конечно же, все внимание к Андрею Феллеру, лидеру пока что Кубка России в общем зачете. Но мы надеемся, что Александр Терентьев и, конечно же, Алексей Виценко навяжет борьбу. Вот Алексей Виценко, 11 номер, вот как раз в комбинезоне, который отмечал Андрей. Да, очень хорошо видно его, поэтому у нас сомнений не возникает, когда при масс-старте, бежит, например, да? кому же передать, когда масс-старт и длинная дистанция, кому же передать напиток по трассе. Потому что... Секретный коми напиток. Да. Что ж, ждем мы и старта у мужчин, ждем и подведения итогов у женщин. Я думаю, пока судейская бригада не подведет итоги женщин, мужской вряд ли стартует. Да, небольшая задержка. Ну, ничего страшного, я думаю, как бы. У нас время с вами есть, да? У нас уже с минуты на минуту скоро на чемпионате мира спринт командный стартует. Мы его тоже все будем включим и будем параллельно смотреть. И такие паузы нам тоже будут на пользу. Вот. Конечно, жалко, да, что соревнования совпадают. Сейчас мы тоже бы с радостью посмотрели бы на Юлию Белорукову здесь, в Сыктывкаре на дистанции, на Наталью Непряеву. Но мы в том году посмотрели, нам не то чтобы хватило, но было приятно. Конечно, на Наталью Непряеву можно каждый день посмотрели бы и смотрели с Юлией. Когда выступают спортсменки высокого уровня, особенно члены сборной команды России, это всегда очень приятно и самое главное, дает стимул более молодым спортсменам. Им, понимаете, хочется обыграть сборную России, порой так и случается. Вот, потому что, в общем-то, никто не собирается засиживаться, все хотят выигрывать. Тем более сейчас на Кубке России есть вот раз возможность у этих молодых спортсменов показать себя. А что нам 3 здесь... фотофиниша даже, Шаповалова, Кучерук и Медведева. Ничего До себе. сих пор их распределяют. Кстати, посмотрите, забег Кстати, Дубатолкина 3:19:62. Ну, забег хороший, Достаточно но быстрый. Мария Давыденко 3:20:44. Не исключено, что все эти игры, все лыжницы из этого забега Возможно. пройдут. Поэтому пока что мы ждем, что... Это, кстати говоря, сюрприз. Это достаточно быстрый забег, получается. Возможно, по лаки-лузерам предыдущим вот большой вопрос. Видите, Алексей Виценко, так, где-то тоже... Ну, здесь все-таки выходят лыжники на старт. Выходит, и не исключено, что просто судьи уже по времени посмотрели и отдали и Кучерук, и Шаповалова, и Медведева, и выход просто в полуфинал по времени. Ну, хотя все равно должны раскидать. Ну, в общем, мы будем ждать либо в онлайне итоговых результатов, да, либо нам уже должны потом в ближайшее время принести. Да, а сейчас стартанул старт. первый четвертьфинал мужской. Ну, давайте поболеем за Алексея Виценко, 11 номер, и Андрей Феллер, номер 10, Татарстан. Ну, наверное, вместе с Александром Терентьевым главные претенденты на выход в полуфинал. И здесь Терентьев, первый номер, сразу обозначает свое Сразу намерение. ринулся в атаку, сразу Да, ринулся ну, в бой. Убежать вот такого, чтобы спортсмен убежал прямо в стартовом городке, да. Особенно у мужчин. Особенно у мужчин давненько так. Я вот, честно, никогда даже такого не видел. Очень сложно, потому что у каждого своя тактика, у каждого свое понимание прохождения дистанции, причем в разных регионах России, когда проводятся соревнования, поэтому везде круги разные, везде своя специфика, и поэтому спортсмены, конечно, те, которые уже более опытные, они знают. Ну вот как... зато вот здесь, да, ведь на таком небольшом подъеме продолжает атаковать Терентьев, продолжает поддерживать, даже не поддерживать, а задавать темп этому забегу. И... Ну что ж, лидер квалификации, почему бы не задать? Почему бы да? нет, ну и тем более, кто знает, да, что там, какие будут по скорости следующие забеги. Ну, будет Да. время в любом случае Александру Терентьеву отдохнуть
Ну давайте посмотрим, как дальше будет развиваться ситуация. Вот проходит поворот, Появляется не небольшое настолько расстояние, кстати. недалеко он и убежал. Сейчас будут спортсмены, конечно, стараться сесть в поток на спуск, который идет по стрельбищу, да, для того, чтобы Терентьев поднакатить чуть-чуть. Обычно так и бывает, когда одинаково работают лыжи. Но все равно он убежал недалеко, но небольшой просвет все-таки появился. Ну давайте вот здесь. А, кстати, вот уже и нет практически этого просвета, да? Там Но потихонечку сокращается удалось Андрей ему Феллер. сохранить. Ну сейчас вот выход у нас здесь. Все-таки наш Феллер на в поток не стрельбище. попадает, а остальные за Феллером Андреем попадают. То есть Федеру будет чуть-чуть тяжелее, да, чем остальным, но тем не менее. Так, Виценко здорово едут лыжи, как у него. Вот кстати, это просто на радует, спуске, конечно. да, Посмотрите. вошел. Да, посмотрите. Ну что ж, Вот он Виценко за Феллером. и вот сейчас будет многое решаться, вот прям вот на этом подъеме. Мы видим, что на спуске, конечно, Виценко был хорош. Будет ли он хорош на подъеме? И вот она атака. Причем, мне кажется, у Александра Терентьева сил-то поменьше все-таки. Он как-то не так уверенно выглядел Но на этом тем не подъеме. менее сохраняет Но тем не лидирующие менее, позиции. да, Да. да, Вот и сейчас вот- Виценко Алексея задача обойти Андрея Феллера для того, чтобы напрямую попасть в следующий круг. Да, еще А непонятно. мы с вами будет по будем скорости. записывать время третьего. Кстати, и вот Виценко четвертого. выходит на параллельную лыжню, и, кстати, еще не факт, что проходит это Терентьев, или факт. Скорее всего, Виценко третий. Скорее всего, да, Терентьев, Феллер, Виценко. Вот, Да, примерно возможно, вот так. такая диспозиция. Немножечко не хватило и Виценко, и Феллеру, чтобы обогнать Терентьева. Там на самом деле уже еще бы метров и 10, мне кажется. Вы знаете, скорее всего, наверное, ребята вот в этот, когда Терентьев предпринял рывок, они, скорее всего, не особо рассчитывали, что он дотерпит до финиша. Вот, но ждем результатов. Нужно будет обязательно записать третьего, четвертого, для того, чтобы нам, мы своих скажем ошибок так, не повторим. оценивать в дальнейшем Да, ситуацию. Вот. Виценко третий, 2:50:84, 2:50:63 у лидера. Но опять же будем сравнивать для того, чтобы смотреть скорости на предыдущих, последующих, точнее, забег. Ну давайте 2:51:78 еще я тоже запишу. Да-да, Артур четвертого. Петров, да, по-моему, это был. Так, в следующем забеге у нас выступает Семиков Илья, 4 номер, 7 номер Гафаров Антон, 14 Зубцов Максим, 17 Пономарев Валерий, 24 Фролов Владимир, 27 Тарасов Роман. Ну, Илья Семиков, как мы понимаем, как все знают, Республика Коми, вчерашний победитель индивидуальной гонки классическим стилем, но сегодня у нас не классика. Сегодня у нас конек, да. Да-да-да, так что посмотрим, как Илья перестроится на другой стиль. Ну, хотя он, по-моему, сам недавно, не так давно, точнее, признавался, что конек у него стал лучше получаться в последнее время, чем был раньше. Вот, Да, так и что, это показывает вот сегодняшняя квалификация. да. Ну, посмотрим, как он будет бороться в своем забеге. Ну, Илья, безусловно, мог бы оказаться и сейчас и на чемпионате мира, как и Илья Порошкин, но все-таки уж слишком сильная мужская сборная России, и слишком она равная и довольно тоже молодая. Это вот мы убеждаемся в этом. Ну, понятно, что у мужчин стоит буквально очередь, там, кому же бежать на Кубки мира. И между тренерами, я так понимаю, всегда спор, какого спортсмена выставлять, потому что квота 6 человек, ну, не считая лидера континентального кубка, который имеет отдельное свое место, да, вот так Илья Порошкин у Хоть в нас и сборную выступал. Беларуси уходи, да? Ну, в сборную Беларуси, конечно, не надо уходить. Россия тем и сильна, то, что много талантливых лыжников. Вот. И тем как раз, вот, потому что такая конкуренция, спортсмены и могут повышать свой Да. спортивный результат. Я Поэтому и еще- обыгрывают Еще белорусов. добавлю, что хоть сборную Беларуси по биатлону, да, следом за Инной Костюченко. Вначале еще надо научиться стрелять. Она же тоже не умела. Везде свои есть плюсы и минусы, поэтому Ну, нужно... Просто для тех, кто не в курсе, поясним, что Инна Костюченко — это лыжница из Коми, молодая лыжница, которая с этого сезона выступает за сборную Беларуси по биатлону. То есть человек, который действительно не умел стрелять, первый раз держал винтовку, вот вышел Так, туда. вот хочется отметить, Семиков пока идет тоже на лидирующих позициях. Ну да, на стадионе у нас уже лыжники.
Давайте сейчас посмотрим, как они будут на спуске. Ну вот, да, 4-й номер Илья Семиков лидирует, следом за ним Антон Гафаров с Ханты-Мансийского автономного округа. Да, спринтер достаточно опытный и тоже, честно говоря, парень не промах, который как раз вот умеет вести тактическую борьбу. И накатывать именно на финиш, и отрабатывать именно финишную прямую, ну, как и все, в принципе, Да, как видите, спринтеры. он поддерживает уже ускорение сразу Семикова Ильи и сейчас попытается как раз на спуске вплотную сесть для того, чтобы, в общем-то, потом уже не было сомнений на финишной прямой в его проходе в следующий Ну, круг. в общем-то, я думаю, что Илья Семиков тоже не первый спринт в жизни своей бежит, да, и все-таки дали ему, наверное, напутствие наши тренеры, да, Андрей? Да, ну конечно. Вот, так Ну что ж, лыжи здорово работают. Посмотрите, Гафаров даже в потоке не накатил, и поэтому остается только правильно провести этот последний отрезок. Ну, да, вот сейчас Последний вот, финишный наш подъем. любимый Посмотрите, подъем. 14 номер атака. Максим Зубцов из Московской области тоже атакует, но вот пока не дает ему Лисемиков пройти, Вот и хотя Гафаров попал в потихонечку коробочку. отыгрывается. Да. Гафарову тяжело, Гафаров прямо за Семиковым не выходит, нет у него пока пространства, простора для действий, может быть вот сейчас только на финишной прямой, но Семиков, смотрите, удерживает, да. Ну, посмотрите, 24 номер немножко 24 уже засуетился, тоже подостал может Владимир бороться. Фролов и Семиков и Гафаров. И все-таки Семиков, Гафаров. 14 нет. Семиков выигрывает, причем Ну что ж, здорово. очевидно выигрывает. Прекрасно провел. Гафаров мне показалось все-таки вторым должен стать. Опять будет фотофиниш. Да, ну это, предварительно, вот как по мне, да, с нашей позиции, вот показалось, что Гафаров второй, только если там в каком-то сумасшедшем выбросе лыжи Максим Зубцов смог его опередить. Ну, вы знаете, как мне кажется, должен быть достаточно быстрый забег, поэтому спортсмены, вот посмотрите, 4 спортсмена, да, Семиков, 2:55. Гафаров, Зубцов, Фролов. Нет, забег получился медленнее, Забег-то чем медленный. предыдущий, так что 2:55.78 это, конечно, Максим Зубцов уже автоматом не претендует ни на что, потому что даже в первом забеге четвертое время это 2:51.78 было тут. Да-да. Считайте, на 5 секунд забег медленнее, чем предыдущий, чем первый. Что ж, Да, вот что значит, когда визуальное ощущение как бы не оправдывает результат. Вроде бы бегут быстро, кажется, борются, очная борьба на финише и так далее. Оказывается, на 5 секунд практически. Так, лаки-лузеры пока у нас Виценко и Петров. ну да, вот Артур. мы и говорили, что в первом забеге те, кто были у нас, 3-4. Ну, а третий четвертьфинал уже готовится. Здесь Ермил Вокоев, Республика Коми, Кирилл Вичужанин, Ермил Вокоев номер 5, Кирилл Вичужанин номер 6, Удмуртия, Никита Ступак, Московская область номер 15, Артем Николаев 16, Татарстан, Павел Петров, Московский и Алмаз Таипов, Татарстан. Ну вот Вокоев, Вичужанин, Ступак, Николаев. В принципе... Серьезные ребята, я Да, вам 4 скажу. человека, мне кажется. Ну, понятно, что мы никого не сбрасываем со счетов, но, наверное, между ними, между этими 4 спортсменами пойдет борьба. Ну и вот старт дан. Так, Ермил пока занял такие позиции Ну, такая, знаете, выжидательная в своем позиция. репертуаре, то есть он практически, да, такую более тактику взял выжидающую. Ну и здесь вот в отличие от первого забега нет такой скоростной атаки ни от кого из спортсменов, чтобы прям с первых метров. В отличие от первого забега, что в финале, уточним. Там-то Терентьев-то рвал с первых метров, и удалось ему сохранить силу, а прошлый прошел довольно в равной борьбе и выиграл, я напомню, Илья Семиков. Здесь же пока, ну, опять же, насчет визуализации, да, вот этот забег кажется, да, ну, медленнее, чем первый. Да, вот Где-то соразмерим вы со знаете, вторым. я честно скажу, что спортсмен может совершать такие достаточно затянутые движения, но тем не менее делать очень мощное отталкивание и таким образом передвигаться по времени достаточно быстро. И напротив, можно чистить в подъем, стараться там суетиться и так далее, и
Ага, вот посмотрите, 26-й номер спортсмена Республики Татарстан, несмотря на то, что он в квалификации, как я говорил, уже после 20-го, да, где-то после 20-ки, он тем не менее старается бороться. И часто так бывает, что даже с 29-го, с 30-го места спортсмены выезжают, и порой даже выигрывают. Вот нам Вот. сейчас, Вроде бы, Андрей, казалось бы, не рассчитываешь Да. на них, да? нам сейчас принесли полуфинальные у женщин, вот из последнего Мгм. четвертьфинала Евгения Шаповалова вышла. Понятно. Там остальные спортсменки, ну, фотофиниш, в общем, когда бы 3 спортсменки финишировали, он выявил именно Евгению Шаповалову, победительницей такой Всё дуэли понятно. на троих. Так, Ну что вот ж, щас спортсмены уходят на спуск. сейчас будем теперь уже полностью переключаемся на этот забег. Ермил Вот. пока держится 4-м. Вот сейчас нужно Сейчас работать нужно в последний атаковать. подъем. Да, здесь иначе можно действительно четвертыми Все, остаться. пошел Вот пошел вправо, наклон. очень хорошо. Включается в борьбу Ермил Вокуев. 15-й номер, это у нас... Есть опасность попасть в коробочку, Никита конечно. Ступак, но и Вокуев-то за Вичужанином сейчас держится. И вот надо Очень здорово. врываться. Смотрите, прямо Очень здорово. между Вичужанином и Ступаком прошел Вокуев. Молодец. Вот есть, конечно, у него ощущение и способность, это чутье, скажем так, найти пространство для атаки, не нарушая никакие правила. И поэтому вот сейчас Ермил демонстрирует хорошую тактику. И смотрите, довольно уверенно раскатывается. Но вот 16-й номер Артем Николаев пытается вклиниться в борьбу, но мне кажется, что довольно спокойно и уверенно. 6-й номер Кирилл Чужанин первый, Ермил Вокуев второй. Мне показалось, что и Вичужанин, и Вокуев с таким запасом сил именно финишировали, могли они еще сильнее накатывать. Да, на уже финише. чувствовали, что уверенно идут. Да. И поэтому, ну, скажем так, немножко сохранили вот этот взрыв, который потребуется им, возможно, потом в финале. Ну давайте сейчас дождемся времени этого забега, проследим, сравним с первым четвертьфиналом, узнаем, кто же там у нас по лаки-лузерам идет. Пока что у нас там Виценко и Петров. Ну давайте 2:51:73 у Артема Николаева. И это лучше, чем у Артура Петрова, на самом деле, но хуже, чем у Алексея Виценко. Вот. Такие вот сравнения. Так что пока что у нас Николаев и Виценко. да, пока что у нас Николаев и Виценко. Ну, знаете, 2:51:73, у Петрова 2:51:78, 0,05 секунды, в общем-то, между спортсменами в этом сравнении. Четвертый, предпоследний четвертьфинал. Да, здесь у нас выступает от Республики Коми Максим Гардер, молодой спортсмен, тоже со своим пониманием прохождения именно спринтерской дистанции. Сейчас мы посмотрим, конечно, определенные установки ему также даны. А я смотрю на общую сетку четвертьфиналов. Очень здорово здесь мы распределились, практически в каждом забеге по одному спортсмену. И это, конечно, дает возможность не мешать друг другу, а вести гонку, в общем-то, тактически правильно и правильно разложить свои силы по дистанции. Ну, и еще в этом забеге Михаил Смирнов, второй номер Сахалинского области, Андрей Парфенов, Тюменская, 9, Евгений Байбородов, Удмуртия, 12, Рамиль Медьяров, 19, Свердловская область, и Равиль Валиахметов, 29. Ну, Максим Гардера Андрей уже представил. Ну, Андрей Парфенов, в общем, Тюменская область тоже, в общем-то, спортсмен из Коми, хоть и выступает за Да, а вот Тюмень. буквально включение, значит, наши тренеры уже также наблюдают по телевизору, как наши девчонки бегут на чемпионате мира, и говорят, что Непряева передала первый этап Юлии Белоруковой, 4 команды идут лыжа в лыжу. Ну, вот То есть мы Белорукова болеем пишут, тоже заочно за наших. Лыжи не едут, пишут у Белоруковой, может быть, что-то поменять придется. Вы знаете, я частенько комментарии не очень читаю. И правильно. Ну, давайте тогда пока будем переживать за девушек и смотреть за тем, как Михаил Смирнов, второй номер, возглавляет эту гонку, этот забег. И пока опять же относительно не быстро вот здесь, например, на стадионе. идут Да, спортсмены. достаточно так размеренно. Мы наблюдаем такую тактическую игру. И вот в такой игре как раз Максиму Гардеру, конечно, не хватает опыта, но зато у него есть шанс на финиш, Вот, мне кажется. да, у него совершенно точно. Но вот здесь, конечно, Андрей Парфенов ему попался, 9 номер. Тоже. Вот Гардер начинает движение с левой стороны по ходу. И сейчас будет, скорее всего, заходить после
как раз прохождения вот этого мостика будет стараться заходить за кем-нибудь. Вот за Парфеновым пошел, очень хорошо. Нужный, Выбрал. в общем-то, человек, Но- за кем можно выйти, но но там 29 закрыли. Да, закрыл, и Парфенов-то как раз, если бы за Парфеновым бы удержался, да, не перекрывали бы дистанцию, траекторию, то можно было выйти на второе, третье место. А так Да, Валиахметов нужно было перекрыл. чуть-чуть ближе быть, да, чуть-чуть ближе. Да, потому что как раз в этом забеге-то за Парфеновым-то и надо держаться было все-таки именно спринтер по своей природе Андрей Парфенов. Помним, мы на А вот, Кубка мира Парфенов, выступал. он как раз пока сейчас пойдет атака. Да, ну вот Евгений Байбородов, 12 номер, рядом с ним. И даже Байбородов больше атакует. Вот он, Гардер лучше слева, работает в посмотрите по подъеме. ходу, молодец. Да, Гардер атакует. У Гардера, мне кажется, больше сил, чем у Парфенова, но вот сейчас именно в Ну, подъеме. я бы это не сказал, оказалось. да, Это но именно может. в подъеме выглядело так. А вот сейчас финишная прямая, и Гардер с Парфеновым Не нужно рядом, работать. но 12-й второй номер. 12-й это Байбородов, второй Смирнов. И смотрите, что делает Гардер с Парфеновым. Гардер что Второй, делает? вот, молодец, слушайте, ну вот так Да. и бывает, да, казалось бы, с 4-5 позиции будет, конечно, фотофиниш, но мы Ну, нет, визуально ну, могли наблюдать, да, что, фотофиниш, мне кажется, даже больше за третье место все-таки, да, потому наверное, что, интересный забег, но, скорее всего, он будет медленный по времени. медленный потому парень, ну что поэтому здесь- и хорошо, что Гардер-то отработал, видите, он был просвет между вторым и 12-м, и в этот просвет как раз заскочили и Парфенов, и Гардер за ним. И довольно неплохо получилось. Вот именно в плане, знаете ли, борьбы на финише, вот этот забег мне, кстати, понравился больше всех, которые сегодня были. Ну, вы знаете, наверное, здесь больше задействована тактическая такая Ну, вот я и говорю, в плане борьбы борьба. на финише, да, потому что, ну, Нет, по ходу всего забега хочу отметить. ну, Вы посмотрите, согласен. они проверяли друг друга, значит, после первого спуска и подъема, как у кого. ну 2:54:45, это Ну Михаил вот, да. Смирнов, это, конечно, Не тоже- быстрый забег, да, не быстрый. Да, ну это как раз результат этой тактической борьбы. Как мы и говорили, что забег не быстрый, да, Да, это благодаря этому Гардер у нас выходит. помогло Гардеру, да, он и экономил силы, и в принципе все правильно сделал. Так, Вот. ну вот в следующем забеге у нас, значит, стартует от Республики Коми Порошкин Илья, 28 номер. Практически в конце квалификации, да, в конце показал время он невысокое, но это ни о чем не говорит. Еще раз напоминаю, что даже спортсмены, те, которые проходят где-то там после двадцатки, они вполне могут выиграть и вообще в общем соревнования по спринту. Посмотрим, как будет складываться ситуация. Напомню, что 3-й номер Андрей Краснов, 8-й номер Безматерных Иван, 13-й номер Власов Андрей, 18-й Ардашев Сергей, 23-й Азанов Владислав. Два Ну и вот- представителя Удмуртии, Да, и вот поехал у нас уже. один представитель Сахалина, один Коми. Так, Безматерных, по-моему, это я что-то забыл. Откуда. И Андрей Краснов, это Санкт-Петербург. Ну и что, у нас тем временем, я смотрю, закончился, кстати, командный спринт на чемпионате мира у женщин. Вот, и, в общем, я так понимаю, не очень хорошо он закончился, Андрей. Да, я, к сожалению, не могу посмотреть. Ну, где. я вот сейчас тоже это параллельно пытаюсь смотреть, но действительно пишут, что лыжи Белоруковой не ехали, и вообще получилась довольно слабая гонка у Юлии из-за этого. Мгм. Вот, и выиграли там... Кто у нас там выиграл даже? Ну, посмотрим сейчас. Причем наши, по-моему, даже подрезали. Ну, пока будем искать за тем, как же там идет чемпионат мира. У нас тут есть свои разборки, как видим. И Андрей Краснов, 3-й номер, Санкт-Петербург, был в лидерах. И 8-й Иван Безматерных сейчас уже выходит на промежуточную. Илья Порошкин пока что идет последним, лидер континентального кубка, напомню. Благодаря этому лидерству он великолепно выступил на этапе Кубка мира в итальянском Конье, занял 5-е место. И это, конечно, очень здорово. Может быть, возможно, и потому сейчас ему не очень удается. Хотя нет, вы посмотрите, предпринимает попытку догнать лидера он с левой стороны, но все ему равно опять перекрывает, 23-й номер Владислав перекрывает. Азанов, Удмуртия. Смотрите, Вот такова очная борьба, то что... в прошлом забеге, да, перекрывали Гардеру Удмурту дорогу, это Валиахметов был, но и в этом тоже Удмурт попался какой-то такой
не очень приятный. Да, братский, брат. Брат попался. финно-угра, называется. Ну вот Порошкин здесь, конечно, Но каждый за себя тяжеловато. бежит. Здесь, конечно, без обид, но Не, так пусть бежит, просто зачем перекрывать, если ты сам не рвешься, в общем-то. такова Ладно. и есть тактика, тактическая борьба. И поэтому Порошкин тоже заметно подотстал, да, вы видите. Вот он уже отцепился от этой группы лидеров. Да, немножко подотстал. Ну, наверное, Кажется, в общем-то, усталость вчерашней Вчерашней, гонки да. сказалась. Ну что, здесь Андрей Краснов атакует Санкт-Петербург, 8 номер Иван Безматерных, следом за ним, и 18 Сергей Ардаш, Удмурт. Ну, в общем, Азанов, наверное, сделал все для того, чтобы помочь Ардашеву. Ну вот, Контролирует. может, многие расценивают это как командную тактику, но на самом деле, как мне кажется, все-таки здесь как раз Ну, это я Азанов имею в виду, что ни в коем случае не думал специально, про да, Ардашева. про тактику, а получилось так. Я так думаю, что он с удовольствием и Ардашева сам, бы да, обошел. обыграл бы его, да. Поэтому вот мы порой, глядя в картинку Ну, телевизионную, смотрите, да, вот, глядя в картинку, видим, как Порошкин доезжает. да. Андрей Краснов первый, Иван Безматерных второй. И давайте посмотрим, кто там у нас третий. Шведки выиграли командный спринт. Ага, понятно. 2:52, 36 Ардашев. И это тоже хуже, чем у других. И Алексей Виценко, поздравляю Алексея Виценко с выходом в полуфинал. Первый забег, как мы говорили, Терентьев раскачал, сделал довольно быстрым. И Виценко туда прошел точно. Петрову не хватило 0,05. Вот, и Артем Николаев из третьего забега выходит у нас. Вот у нас показывают Lucky Loser, Ну, вот я Виценко, говорю, Алексей, Виценко и Николаев, Артем с Республики Николаев. Татарстан. Вот. Ну что ж, очень хорошо. К сожалению, не получилось у Порошкина, но ничего страшного. Я еще раз напоминаю, что спад, он когда-то должен произойти, спад в результатах. Вот есть и положительные выступления в этом сезоне, это очень здорово. Но, к сожалению, так получается, что вот именно сегодня не задается. Я даже больше думаю, что он настраивался бороться, но, как правило, бывает, что с желаниями самочувствие не очень совпадает. Но опять же, Порошкин, он все-таки больше по классике, наверное, специалист. Да нет, он абсолютный универсал, и Универсал коньком, всё-таки? классикой, да, совершенно Ну, спокойно. что ж, тогда сегодня тренерский штаб поговорит с Ильей Порошкиным. Мгм. Что ж, у нас все готово к женскому первому полуфиналу. Здесь у нас Аида Баязитова, номер 6, Христина Мацокина, номер 1, Светлана Николаева, номер 4, Екатерина Смирнова, номер 10, Ольга Вокуева, номер 17 и Анастасия Москаленко, номер 11. Поехали. Без Первый фальстарта. женский полуфинал. Кстати говоря, еще о различных нарушениях, да, вот очень много спортсменов и спортсменок имеют желтые карточки, и фальстарт в спринте, конечно, напоминаю, что вторая желтая карточка — это дисквалификация на данные соревнования. И вот сейчас, конечно, спортсменки, как ребята, так и девочки, как мужчины и женщины, они стараются вот в данном случае не стартовать раньше времени, для того, чтобы не получить штраф. Вчера один инцидент был, что у нас Андрей Малафеев из Республики Коми сделал фальстарт, на 4 секунды раньше стартовал и получил штраф 19 секунд. Сегодня в протоколе расписывался. Вот. Ну, такое неприятно, конечно, но факт. Скажем так, на старте не выдержали нервы несколько. Вот кто-нибудь спросит меня, а как могут нервы не выдержать, да, вот вы меня спросите, вот как это так, ну, стартуй, пожалуйста, когда звуковой сигнал, да. Ну вот, к сожалению, волнение порой перехлестывает, да, и спортсмен бывает, что из-за этого волнения путает какой сигнал, то есть он весь настроен на гонку, так настроен, что даже, ну, скажем так, не обращает внимания на определенные моменты, даже те, которые уже ему, скажем так, уже доведено, и не раз и имеет он опыт участия в соревнованиях, и доведено информационно, когда нужно стартовать, как стартовать, но тем не менее вот получается нарушение неумышленно. У нас пока здесь все без фальстартов, и Христина Мацокина, первый номер, лидирует. В общем,
Швеция, Словения, Норвегия, Россия. Вот такая четверка на кубковом спринте на чемпионате мира. Понятно. Ну что ж, если по отношению к чемпионату мира, мы, конечно, все болеем и хотим дальше пожелать удачи и девчонкам, и ребятам. Бывает так. Там как раз что же командный сделаешь? спринт — это тот самый забег, где мы ждали от девушек именно победы, наверное. Ну ладно, там еще мужской есть забег, дождемся там его, а пока здесь у нас первый женский полуфинал, выходит уже на стрельбище девушки. Здесь опять же, вот видите, шестая лыжница уже подотстала, как и Илья Порошкин, да, в предыдущем мужском. Наверное, уже вряд ли сможет претендовать на что-то высокое. И Христина Мацокина, первый номер, по-прежнему лидирует. Здесь рядом с ней Анастасия Москаленко, 11 номер. Вот здесь она уже на подъеме отрабатывает и обходит. Мне кажется, у Мацокиной не хватает все-таки силы. Только сейчас она пошла в атаку. Здесь уже сложно да, предугадать. На практически самом деле. две спортсменки на выходе из подъема определились. Если сейчас, Вот сейчас еще... включается 4-й номер, это Светлана Николаева. Вот она практически догнала. Может побороться с Так она и Мацокиной. должна побороться. Ну вот вроде лучше катится, но вот включается все-таки Мацокина на этот финиш, и уже все, да, Николаева же ничего не светит. 11 номер, Анастасия Москаленко первая. Хочется отметить, вот Мацокина Москаленко с виду как-то не особо даже совершает она какие-то резкие движения, но больше акцентирует вот на мощное отталкивание и скольжение. И такой вроде бы с виду, то, что мы говорим, визуальное ощущение, вроде бы катится человек так достаточно свободно, что ли, но тем не менее выигрывает, понимаете, Да, в так чем мне дело? показалось даже, что она уже подустала, как будто бы. Она уже практически выключалась. Это кажется так, но да, это что она кажется, устала, но тем Итак, не менее настолько сильное отталкивание, что остальных-то обыгрывает в забеге. давайте посмотрим. Вот Николаева 3:19:58, Баязитова 3:20:41. Вот, посмотрим именно на эти временные, скажем так, отсечки. Будем сравнивать со следующим забегом. Все-таки напоминаем, что в финал у нас выходит напрямую две лыжницы из каждого забега, и две выходят как лаки-лузеры по лучшему времени. Не исключено, что и Баязитова, и Николаева как раз это могут оказаться. Ну, конечно, все зависит от скорости следующего забега. В следующем забеге у нас Анастасия Власова, 9 номер. Из Республики Коми. Нина Дубатолкина, 13-й, Евгения Ощепкова, 5-й, Евгения Шаповалова, 3-й, Марина Черноусова, 2-й, Диляра Сабирзянова, 15-й. Ну вот здесь вот Евгения Шаповалова, конечно, главный претендент. Посмотрите, она сразу взяла тактику такую, выжидающую, да. Анастасия Власова как раз сразу сходу атакует. Да, но мы помним, что Евгения Шаповалова только фотофинишем смогла пройти в полуфинал. Сразу 3 спортсменки претендовали на второе место. И вот только Но я почему ее отмечаю, техника. потому что она достаточно такой сильный спринтер. Ну, это Вот, да. и С вами тут не поспорить, Андрей. Напоминаем, Конечно, что в студии у нас главный тренер сборной Коми Андрей Нутрихин. И тишина. Да? да, ну пока что, значит, спортсменки идут. Анастасия Власова точно так же пока что лидирует. Слева по ходу движения Диляра Сабирзянова предпринимает также попытку лидерства, но остальные также не дремлют. Вот, ну практически лыжа в лыжу спортсменки идут. Да, здесь, за исключением одного забега у мужчин, в принципе, все складываются примерно по одному сценарию, и во многом все решается исключительно на подъеме финишном. Здесь, да, 15 номер Диляра Сабирзянова сейчас возглавляет промежуточную эту гонку. Ну, за ней, в общем-то, шла Анастасия Власова. Здесь пытается выйти на лидирующую Ух ты, позицию. 5-й номер, падение. да. Кто же там у нас Есть. упал-то? Да, 13-й, 5-й, 15-й, 9-й. Марина Черноусова, 22-й номер. Да, упала. к сожалению, Марина выбывает из борьбы. Здесь уже, конечно, тяжело и будет. Ну, Невозможно, практически да. бесполезно догнать, это предпринять Сумасшедшие такую просто попытку, да. усилия,
которых, конечно же, на таком уровне не хватит. Может, значит, каких-нибудь там среди любителей на детских там соревнованиях, может быть, подобное происходит. Вы но посмотрите, не все-таки здесь. Дилираса Берзянова пока удерживает лидерство. Анастасия очень хорошо уходит за ней на спуск. Я надеюсь, что эти две спортсменки так удержатся до финиша. Хотя, кто знает. Хотя, в принципе, нам на Сибирязянова не очень, да? Ну, Нам, конечно, хочется, чтобы Анастасия Власова... Но здесь, смотрите, посмотрите, обошла Евгения Ощепкова, да. Щепкова, да, пятый номер. Как вот что значит правильно сесть на спуск и правильно попасть в поток? И посмотрите, вот она раз и закрывает сразу же свободное пространство перед Анастасией, и Настя невольно оказывается да, здесь уже еще за и спиной. Дубатолкина атакует, и Шаповалова здесь. И практически нет отрывов-то, но здесь вот вроде как больше дорабатывает именно Ощепкова, Вот, и поэтому Власова смотрите, борьба за ней. Власова очень за ней здорово. идет. Пока что все развивается в пользу Анастасии Власовой. Ну, вот Посмотрите, сейчас главное не пропустить вперед соперниц, которая сзади, прежде всего сейчас Нина Дубатолкина. Власова вроде даже накатывает и даже сражается за первое место. Ну, наверное, не упустит своего Ощепкова. Да, и так и происходит. Ощепкова всё, первая, Анастасия Ощепкова Власова и Анастасия вторая. Власова. А, к сожалению, спортсменка Республики Татарстан Дилираса Берзянова остается, выбывает из соревнований, но мы можем наблюдать это как раз потому, что она практически всю дистанцию провела в натяг, как говорится, да, впереди, вела группу и потеряла силы, не хватило ей для финишного рывка. А мы можем наблюдать Марину неудачницу, Черноусову, да, да. Марина Черноусова, вот падение, и что происходит? То есть остается только докатываться, больше ничего. Да, ну давайте 3:23:60 у Нины Дубатолкиной, ну, можно даже не сравнивать, это заметно хуже, чем у параллельного забега, так что То и есть Аида лаки-лузеры- Баязитова, да, и Светлана Николаева выходят в Финал. Вот, у женщин, так что давайте отметим в наших листочках, которые перед нами предусмотрительно есть, такая вот техника наша, да. И ждем мужской полуфинал. Ждем мужские полуфиналы. Там у нас все довольно интересно, в общем-то, как и должно быть. Ну что ж, у нас распределились полуфиналы каким образом? Терентьев Александр, Вычужанин Кирилл, Семиков Илья, Феллер Андрей, Гафаров Антон, Николаев Артем. Очень хорошо, что наш спортсмен, 4-й номер Семиков Илья, один в забеге, поэтому он не будет соперничать ни с кем из Это плохо, Республики Андрей. Коми. Андрей, это плохо, Почему? поверьте, потому что в следующем полуфинале и Гардер, и Виценко, и Вокуев. Понимаете, вот лучше бы хоть кто-нибудь бы еще был здесь. Здесь есть, Семиковым. скажем так, момент для обсуждения командной тактики. Мы но- все-таки сейчас к нему вернемся, да? Да. Понятно. Там, да, в параллельном забеге сразу 3 лыжника из Республики Коми, но это мы о нем мы поговорим еще чуть-чуть Лучше бы было, попозже. что в первом 2 и во втором 2. Да, но того гляди, и все 4 могли оказаться в одном. Как всегда бывает так, что мы можем только, скажем так, предполагать, прогнозировать или думать Мы что-то. предполагаем, лыжня Да, как располагает. разовьется ситуация, а как будет по факту, это совершенно, как правило, получается совершенно по-другому. Ну что ж, ждем старта первого полуфинала мужского. Все у нас готово. Мы параллельно включили, ну, я, по крайней мере, себя включил Что-то там чемпионат ребята мира. между собой разговаривают, так, все, вот Ну, выходит на старт, Выясняет отношения. Может быть, сделают ставки, кто из них победит. все, старт дан. Поехали. 7-й номер у нас Антон Гафаров здесь выходит на первое место. Ну и рядом с ним Кирилл Вичужанин из Удмуртии. Но в забеге Вичужанина было примерно то же самое на самом деле. Он тоже старался дистанцию контролировать. И вот здесь Илья Семиков совершенно неподалеку располагается. Рядом с ним Александр Терентьев. Вот Терентьев уже не повторяет свою тактику, да, которую мы видели через финале. Не рвется с первых Я так метров думаю, вперед. что, скорее всего, установка тренерами ему дана, да, потому что он сделал такой серьезный рывок в четвертьфинале, что, ну, наверное, потратился. Вот, поэтому, наверное, как я предполагаю,
Силы-то у него есть, но он, наверное, определенно, так скажем так, тактически несколько придержался. Ну, первый этап на чемпионате мира прошел, первая передача, Россия на 6-м месте. Ну, там все, Мужчины. конечно же, да, мужчины уже идут, там буквально 3 секунды от первого, если Вот Россия. посмотрите, Терентьев. Терентьев, кстати, накатывает, да, у него неплохо идут лыжи, он чувствует уверенность в себе, мне кажется. Но победитель квалификации, здесь, смотрите, просто проходит, втискивается между 6-м и 10-м номером Вичижаниным и Феллером и выходит здесь на временное первое место. Ну, так переглянулись даже спортсмены, типа... ну, Семиков также предпринял и попыточку выполнил и очень хороший идёт поворот наравне. правый. Да. Наверное, просто переглянулись спортсмены, не стали, да, как-то жесткую борьбу вести, пропустили все-таки Терентьева. Вот Ну, сейчас рывок Терентьев сделал. да. Вычужанин, Семиков удержались. Ну, забег, мне кажется, неплохой по скорости, но нам трудно судить, все-таки первый полуфинал. Второй тоже по именам неплох. Давайте дождемся сейчас выхода на подъем. Здесь накатывает Терентьев, начинает атаковать еще здесь, еще перед подъемом. Ускоряется, и Семиков здесь Очень здорово. выходит Илья следом за Семиков ним. как раз вот попал в такую Ну, смотри, Семиков не ситуацию. просто попал, Семиков атакует на подъеме. Но все-таки 6-й номер Кирилл Вичужанин здесь. Да, не дает ему. Давайте дождемся. Выйти вот на она, вторую позицию. Есть вот она, финишная прямая. Можно еще бороться. Можно, конечно, мы видим, что Вичужанин так оглядывается, где же там спортсмены, понимает, что рядом Семиков начинает накатывать на финише, но Посмотрите. не хватает, мне кажется, все-таки времени и длины Илье, но Чуть-чуть, Семиков да. точно третий. Кто же там, Терентьев, либо Вичужанин, первый, второй. Сейчас нужно дождаться времени, да. Ну, здесь первый либо второй Вичужанин нам уже не важно. Они все равно выходят в финал, да, там фотофиниш, если там тут ни на что как раз не влияет. Да, он как раз не нужен, а вот как раз вот Семиков. время Семикова нам интересно. И не только потому, что мы болеем за команду Коми, но и потому что будем смотреть, кто же там лаки-лузером окажется в полуфиналах наших сегодняшних. Дождемся сейчас подведения итогов, дождемся финальной таблицы обязательно. Ну, пока что поздравим Александра Терентьева и Кирилла Вичужанина. Ну, довольно неплохо они смотрелись. Так вот, 2:49:99. Между прочим, 2:49:99 это была бы победа в любом из четвертьфиналов. Вот я вот так вот примерно посмотрел, да, значит, Да, по времени. это забег пока что мужчин по времени самый быстрый. Достаточно который был. сильный. Но здесь еще надо учитывать условия скольжения, то что сейчас трасса наиболее, больше выкаталась, что ли, утрамбовалась, или как это можно назвать, Знаете, какой когда термин применить? В коньковых гонках-то обычно все говорят, что, когда долго забег, что, может быть, там, наоборот, не вытравилось, даже испортилось, но здесь сегодня все по-другому все же. Ну что ж, второй полуфинал. Второй полуфинал волнительный для нас, потому что наибольшее количество спортсменов из Республики Коми в нем присутствует. И в том числе хочу отметить, что Парфенов Андрей, который выступает за Тюменскую область сегодня, он также наш спортсмен из Республики Коми. Да, вот, значит, старт. 9-й номер Андрей Парфенов, Тюмень, Андрей Краснов, 3-й номер, Ермил Волков, 5-й, Иван Безматерых, 8-й, Максим Гардер, 22-й, Алексей Виценко, 11-й. И вот здесь, наверное, как раз Гардеру-то до финишной прямой не нужно дотягивать, да, там вряд ли в этом забеге ему позволят пройти. Здесь уже полуфинал, здесь Вы знаете, я так думаю, что главное, чтобы он на финишном отрезке, как молодой спортсмен, чтобы не застеснялся, скажем так, сторожил уже лыжных гонок, не застеснялся опытных, потому что порой Может так быть, бывает, вроде как... Гардеру-то сейчас, знаете, как поставить гард кому-нибудь из соперников, не пропустить там того же
Парфенова или Краснова. Ну, вы знаете, перед пропустить, собой. не пропустить, это ведь все ребята знают правила соревнований, и вот это вот, что называется, пустить, не пустить, это скорее ситуация развивается сама собой, чем кто-то умышленно Значит, каким-то образом это я так думаю, были делает. бы на месте наших спортсменов какие-нибудь норвежцы, они бы именно не пускали бы. Так, Ермил Вокуев пока держится на 5-й позиции, Алексей Виценко на 6-й, Максим Гардер напротив. Напротив, На лидирующих лидеров, позициях. да, ну, вот здесь обходит его Андрей Краснов, Андрей Парфенов промежуточный лидер. И 5-й номер Емельян Вокуева сейчас пытается подобраться на нужную, на хорошую траекторию. Не очень хорошо это у него получается. И останется он где-то 5-м, 4-м, даже вот здесь 5-м, 6-м. Вот Виценко предпринимает попытку уйти очень хорошо на спуск, в спину за соперниками. Ну, Виценко заодно и перекрывает траекторию для безматерных, который пытался тоже вырваться у него из-за спины. Не получилось. Но вот пока что мы рискуем вообще без в этом забеге не выйти ни на первое, ни на второе место, сразу 3 спортсмена из Коми. Но вот все-таки есть здесь Виценко, вот он 3-м идет за Парфеновым. Ну Пока что ж, будем болеть сейчас на финишном да, отрезке. пока что у него больше всего шансов. Ну, давайте Ермил вот сейчас Вокуев Ермил предпринимает должен тоже атаковать. из-за спины. Ну, Ермил- немножко разрыв. Разрыв хороший. Разрыв даже не очень Сейчас хороший. Виценко сложный. борется за Второе место. выход Да. в финал. Краснов атакует, Парфенов поддерживает. И Вокуев на 4-й позиции. Но мне кажется, забег... Хотя давайте дождемся финиша. Что ж, сравнивать бороться, по ребята, времени. бороться надо. Но здесь 3-й, 9-й номер уверенно. Так, 3-й, 9-й в Краснов, финале. Парфенов, Виценко. Вот. Давайте и Вокуев, 4-й. Гардер. Что ж, ждем времени. Напоминаем, ему 2.41, там, 2, не 41, 2.49, да, там, что-то я уже запутался. 2.49 было... 2:49:99. Да, 2.49.99 было. у Так, а Ильи здесь Семикова. забег достаточно 2:52.25 медленный. Виценко, да, ну... Уступил Виценко точно Семикова. Кстати, 4-го номера, кто там 4-й стал в первом полуфинале, я даже не посмотрел, но мне кажется, что забег сам по себе медленный, и, скорее всего, именно Оба лаки-лузера из первого, выйдут да, из первого полуфинала. забега. Ну что ж, порой так получается, когда спортсмены начинают вести тактическую борьбу, нужно или отбираться 100% в первой двойке, или довольствоваться, скажем так, тем, что есть. Ну вот, вы, видимо, будем довольствоваться сегодня с вами тем, что есть, и Да, жалко, конечно, надеяться что... на Илью Семикова в финале мужском. Вот это то, о чем я говорил, как будто накаркал, да, когда много спортсменов попадает в один забег, обязательно ситуация развивается каким-то образом не в пользу большинства. Что ж, у нас сейчас на очереди финалы, наконец-то мы до них дошли. И женский финал у нас сегодня будет таким. 11 номер Анастасия Москаленко. 5-й номер Евгения Щепкова. 1-й номер Христина Мацокина. 9-й номер Анастасия Власова. 4-й номер Светлана Николаева. И 6-й номер Аида Баязитова. Нам приносит сейчас список мужского финала. Да, там из Коми у нас остается только Илья Семиков. Но о мужском финале попозже тогда поговорим. И ждем женский старт. Ну что ж, значит, от Республики Коми по одному спортсмену в финале у женщин и мужчин. Это, конечно, тоже радует. Не так, конечно, как могло бы быть, да, но тоже, знаете, неплохо. Но отбираются, я скажу вам, только лучшие. Вот у нас сейчас Илья Семиков что-то там... Да, улыбается, это здорово, здорово, что настроение объясняет. хорошее. Вот, значит, наш тренерский штаб обсуждает там, как ехали лыжи, как что. Но я, честно говоря, наблюдал, что у Семикова очень хорошо он едет. Вот Алексей Филиппов нам машет рукой. Его, наверное, показывают просто на табло. Помашем и мы ему рукой, Да. пусть он нас и не увидит.
Но зато вы можете сказать потом в эфире, ну, после гонки, да, то, что я вам махал рукой в эфире. Да, вы видели меня, да? Так, мужской командный спринт, 4-я передача, Норвегия 1-я, Россия 2-я, 15 сотых секунды между командами. Колебо, Большунов, соответственно, были на этой передаче. Ну а мы ждем женского финала. Женские финалы, смотрим параллельно. Ну, прекрасно там все у мужчин. Ну, так, кстати, французы 44 десятых. И вот стартовал женский финал. Напоминаем, Москаленко, Ощепкова, Мацокина, Власова, Николаева, Баязитова. Мы уже полностью представляли, так что просто так бегло пробегаемся. Понятно, что вся страна в большинстве, ну не вся страна, большая часть страны сейчас у экранов финала у мужчин. На чемпионате мира, да. Да, но надеемся, что может быть в записи, может быть кто-то параллельно следит за Кубком России. Что, почему бы и нет. Тем более тоже прекрасные, интересные гонки. И вот здесь сейчас как раз, наверное, финал. Здесь скорость уже не важна. Здесь уже, наверное, больше какие-то тактические игры могут влиять на итоговый расклад. Ну и как раз вот довольно медленный забег. Сразу видно, что не бегут вперед так яростно спортсменки, играют такие... Но вы знаете, по-разному бывает. Бывает так, что кто-то из спортсменов предпринимает сразу рывок моментально, чтобы потом, чтобы вымотать соперников за эту коротенькую дистанцию 1400 метров. Да, но бывает, но вот именно вот этот забег мы видим очень такой, не спеша. Что ж, Анастасия Власова, 9 номер из Республики Коми, пока здесь на стадион выходит в числе лидеров. Но здесь, понятное дело, что о каких-то раскладах тяжело Вот уже судить, накатились да, даже друг на друга. Аида Баязитова здесь обошла. И так плотненько. Вот уже Анастасия Власова уже где-то 3-4 идет. Кристина Мацокина, напоминаем, 1 номер. Она вот так пристроилась за Баязитовой. И вот Власова сейчас может даже вперед себя и Светлану Николаеву пропустить, но Николаева решил не атаковать здесь, особо не выкатываться и за спиной Власовой спокойно посидеть. Тем более, что вот действительно скорость позволяет. И вот 5 номер Евгения Ощепкова тоже таких рывков не делает серьезных. Ну, сейчас, в принципе, все и решится. Нам тут осталось недолго смотреть, пока мы тут читаем, что люди-комментаторы недовольны выступлением ретивых в командном спринте. Но А вот девчонки у нас предпринимают здесь попытку побега. Первый номер это Мацокина Христина. Первый номер, да, Христина Мацокина. За ее поддерживает Аида Баязитова, поддерживает Евгения Ощепкова, 5 номер. Вот Власова включается в атаку. Здесь уже разыгрываются медали, так что здесь, конечно, нужно выложиться по полной каждой спортсменке. Здесь, мне кажется, не хватает чуть-чуть сил 6 номер. Власовой. 6 номер Аида Баязитова. Первый пока бежит к финишу. Успеет ли накатить Мацокин, успеет ли Власова включиться в борьбу за бронзу. Вряд ли уже Баязитова отдаст свою победу. Она так довольно уверенно идет к финишу. И да, первая Итак, Баязитова, вторая Мацокина и третья Евгения Ощепкова. Да. Власова Анастасия, к сожалению, не хватило сил у нее на финишный отрезок и занимает 6 место. Ну, обидненько, конечно, для Анастасии Власовой. Хотя, с другой стороны, мы, наверное, ждали видеть в финале больше Ольгу Цареву, чем Анастасию. Да, ну, если вот так, положа руку на сердце. Ну да, конечно, еще что-то не задалось, конечно, у Ольги, еще даже в квалификации. Ну, не знаю, пока не разговаривал, буду с ней еще общаться, выяснять, Да. как, что. Ну, 3:20:56 время победителя. Ну, вот примерно 3:20:56 это 5-е время, например, в полуфинале, первом полуфинале у женщин. Я вот так просто если сравнить. Вот. Ну что ж, У ждем нас, мужской мужской финал. ждем.
финал. А что там у нас на чемпионате мира происходит, Я вот интересно? все параллельно смотрю, у нас сейчас уже должна быть 5-я передача. Вот. Ну да, 3:20:56 это действительно очень слабый результат. Это даже не лаки лузер в женских четвертьфиналах был бы. Ну, как правило, получается так в финале, что спортсменки уже не надо никуда отбираться, и поэтому они ну, стараются сохранить силы как раз на финиш. Ну что ж, вот по рации мне передают, что наши мужчины на чемпионате мира заняли 2-е место. Ну, за Серебро, норвежцами, это видимо, здорово. да? За Нет, Норвегией. немцы. Немцы? Как так? Ну и опять 5 пишет, что в конце, на финише он подарили победу буквально сборной России. Ой, это уже... Нужно будет посмотреть записи, что же там произошло. Ну да, в записи. У меня тут просто довольно нескоростной у нас здесь с вами интернет. Здесь сложно посмотреть. А у нас небольшая пауза на да. Кубке России. Ждем. Немножко времени выдерживается перед Ну вот мужским финалом. хочется отметить, да, что вот сегодня состав-то у мужчин был довольно неплохой. Эти квалификации ведь не прошли. Вот Иван Анисимов не прошел квалификацию. Чуть-чуть ему не хватило, 32-м он стал. Кто у нас? Сергей Канев, вот очень жаль, молодого лыжника из Коми. Да, кстати, Станислав Волженцев не прошел в тридцатку сильнейших. Александр Панжинский, Александр Уткин, Дмитрий Епаров, вот, Николай Хохряков. То есть вот такие, в общем, имена, которые... Нет, Норвегия все-таки. Норвегия все-таки в первое место. Норвегия, Россия, Италия. Вот нам Германия. показывают раскладку мужского финала. Да. Терентьев Александр, Архангельская область, Краснов Андрей, Санкт-Петербург, Семиков Илья, Республика Коми, Вычужанин Кирилл, Удмуртия, Парфенов Андрей, Тюменская область, Феллер Андрей, Татарстан. Ну, довольно равный финал, действительно, смотрите, и по прологу, и по полуфиналам все спортсмены смотрелись неплохо. И опять же, все спортсмены именно в прологе вошли, видите, в первую десятку. В общем, подтверждение этого. Ну и действительно, Норвегия все-таки выиграла чемпионат мира, командный спринт. Наша сборная России 2-е место. Все, хватит о чемпионате мира. Просто мало ли, вдруг кто-то еще не может следить за этим эфиром. Вот, и выходят у нас лыжники мужчины на финал. Ждем мы сейчас его, ждем от интригующей развязки. Ждем, надеюсь, все-таки медали от Ильи Семикова. В хорошей форме Илья. Вчера вот с ним поговорили. На сайте БНК можно посмотреть блиц-интервью Ильи Семика. Ну и блиц-интервью Андрея Нутрихина, нашего гостя в сегодняшней студии, тоже можно посмотреть. Посмотрим еще, пока я не смотрел, да. Сам еще не смотрел. Что ж, выходят в стартовый створ спортсмены. Вичужанин, Краснов, Терентьев, Парфенов, Семиков, Феллер. Ну что ж, Терентьев пока что, мне кажется, самым таким уверенным претендентом на медали сегодня. И в четвертьфинале, и в полуфинале он неплохо смотрелся, но это спринт, здесь всякое может быть. Мы видели уже сегодня и падение, Старт и дан. другие, в общем, трудности, так что все действительно может быть. Вот Феллер с Парфеновым. Здесь Семиков И рядом Семиков. с ними. Здесь... Ну что ж, ребята все пошли, что называется, на ноге, на взлете, Да, и так вот сказать. если мы видели да? женский финал, который был относительно медленный, Более умеренная такая скорость. плавно ехали девушки, То здесь сразу пошла проверка паспортов, что называется. Ну и здесь как раз Терентьев, которого мы отметили, он шестым пока идет, и если кто-то из группы первых номеров предпримет атаку, Терентьеву будет на данном моменте сложно ее подхватить. Другое дело, что мы пока не видели других атак, кроме как его по ходу квалификационных забегов. И здесь на стадионе практически никто не рвал с жилы, что называется. Но вот, Ну да, это здорово, посмотрим. что молодой спортсмен предпринимает такие атаки, таким образом проверяя своих соперников. Соревнования сами по себе, забеги становятся более интересными. Ну, здесь пока 9-10 номера
возглавляют эту кавалькаду лыжников. 9 номер Андрей Парфенов, 10 Андрей Федер. Все близко, все близко. И вот даже Терентьев сейчас выходит на неплохую такую позицию для атаки. Уже был он шестым, сейчас перемещается на вторую, третью позицию. И за ним держится Илья Семиков. И Немножко Семиков Илью тут Семиков затерли, зашел на конечно. другую, да, траекторию. Зашел он за Парфенова. Кстати, наверное, может быть, даже это была небольшой ошибкой, да. И здесь... Тем самым освободил дырочку, скажем так, для Кирилла Вычежанина. Да, Хотя, вот... кто знает, как сейчас развернется ситуация. Посмотрите, вот как раз вот неплохая позиция перед спуском. Ну нет, вот здесь вот Семику видно, нет свободы у него. Он как раз снова возвернулся за спину Терентьева. Ничего, этим ничего, спуском. все нормально. Как раз он поймал поток неплохой, сейчас будем смотреть. Ну что ж, видите, небольшой просветик такой есть. между Присутствует, тройкой, да. И как раз Семиков-то 4-й. Вот надо здесь уже включаться в гонку. Пока же включается Андрей Парфенов, Семиков тоже добавляет. 3-й номер с Парфеновым, Андрей Краснов и накатывает, Вычежанин, Кирилл, с Вычежанин, левой и стороны Терентьев, пошел. и Семиков. Пожалуй, наверное, только Андрею Феллеру тяжелее всех. Ну что ж, вот она гонка, которую мы, наверное, ждали. Вот здесь Вот. Семикову уже тяжело, да, он там Осечка. чуть допустил осечку, тяжелее будет ему разогнаться. Что ж, Парфенов уверенно бежит на финиш. Появляется огромный просвет между Андреем Парфеновым и группой преследователей. Здесь Феллер, здесь Парфен, здесь Вичужанин, здесь Семиков. И что, 6-й номер, Но и нет, мне Семиков кажется... может быть третьим. Мне кажется, все-таки Краснов, да, и кто там, 3-й номер, по-моему, был. Фотофиниш. Вот. Опять Ну, будет вы 3 ждете, человека. вы ждете Парфенов Парфенов-то поднимает уверенно, победно да, руки. Парфенов просто и бежит уже к Да, тренеру, Тюменская. поздравляют. Поздравляем Тюменскую область с победой этой. Да. Ну, Андрей Парфенов выиграл. Второе место Кирилл Вичужанин, это уже точно. И мне показалось, что все-таки Андрей Краснов третий, не Илья Семиков. Не хватило буквально. Вот, наверное, вот та вот самая осечка, да, где лыжа в лыжу шли группой спортсменов. Да, Может, немножко она там его стоила. осечка-то как раз была, ну, вот запнулся немножко Терентьев Александр, а Семиков как раз стоял за ним в спину, и поэтому, конечно, скорость он Ну, немножко... его, да, Андрею Вот Семиков Краснову 4-й. дает нам время, поэтому поздравляем. 7 Ну, десятых. вот это вот как раз на этой горочке не хватило. Там как раз ошибочка была впереди идущих спортсменов. Андрей Фер, лидер Кубка России, вот только 6-й. Ну, действительно, его выключили из борьбы. Да, Ребята, так бывает. В общем, не повезло. Ну что ж, без медалей сегодня у нас команда Да, Республики к Коми, сожалению. но хоть и 2 спортсмена были в финалах. В общем, завтра у нас на Кубке России день отдыха. Завтра у нас, день отдыха, день тренировок для кого-то. Да, тренировочный день. Да, во вторник мы с вами увидимся на командных спринтах. У нас сегодня в студии НФНА был главный тренер сборной Коми Андрей Нутрихин. Спасибо тем за то, что были с нами, и зрителям, и Андрею. Спасибо большое. Всем удачи, хорошего настроения и занимайтесь лыжами. Выходите кататься. Это великолепный вид спорта. Вот, увидимся в эфире уже во вторник. До свидания. До свидания. А это коробка какая? Это? Угу. 4S. 4S, да? Там пятерочка у них еще есть, да? Она что стоит? Она труба вообще, да? Наверное, в районе 400. 400, да? Это вообще, наверное, пулемет там, да? Да, да что, долго. Ну, в смысле, как? да, деньги, да, наверное. Для определенных условий, да, так